Архитектор строит дом, дом многоэтажный. Строит дом карандашом на листе бумажном. Нужно все нарисовать, вычислить, проверить. Все квартиры сосчитать, лестницы и двери. Чтоб стоял много лет, чтобы был в квартирах свет. Ванны, умывальники для больших и маленьких. Мамин труд я берегу, помогаю, чем могу. Нынче мама на обед наготовила котлет и сказала: слушай, выручи, покушай. Я поел немного, разве не подмога? Молодец. Бабич Сава и Гордей, стихотворение «Верблюд». Интересно прокатиться на коне и на слоне, но удобнее зариться у верблюда на спине. С виду горд и непреклонен, он на деле не таков. По натуре он тихоней и добряк из добряков. У кого возможность будет съездить в жаркие края, прокатитесь на верблюде, правда здорово, друзья. Бревно. Автор Сергей Боруздин. Лежало на пути бревно, мешало путникам оно. Один сказал: нехорошо. Сказал, и знай себе пошел. Второй взглянул, потом вздохнул, и то бревно перешагнул. А третий путник промолчал, он с виду был и хил, и мал. Он молча скинул полушубок и в сторону бревно убрал. Меня зовут Майя, сейчас я прочитаю отрывок из стихотворения Сергея Борузина «Черное море». Вот оно, море черное, смотри, какое просторное. Его не обнять руками, его не измерить шагами. Оно, как каша большая, но без конца и края. Море, вода соленая, то черная, то зеленая. Синяя или красная, при разной погоде разная. Как море назвать такое? Люди гадали долго. Москву назвали Москвой, Волгу назвали Волгой. Люди долго гадали и Черным морем назвали. Дружит солнце с небом ясным, с ветром дружат облака. И, конечно, не напрасно с родником дружна река. Дружит дерево с землей, дружит с солнцем и теплом. Дружит снег и лед зимой, летом молния и гром. Как дорог на свете много, не пройдешь по ним пешком. Дружит колесо с дорогой, а дорога с колесом. Дружат улицы с домами, в доме дружат этажи. Дружат лампы с проводами, по которым ток бежит. Все на свете людям служат, и земля, и солнце свет. Человек с работой дружит, этой дружбы лучше нет.